Расскажу я вам, ребятушки, сказку старую, старинную, про родную землю, матушку, про дела давно минувшие. Был в года далекие, в деревеньке нашей простенькой, пахарь Финист, добрый молодец, богатырь сильнее не было. Жил по-старому, по-доброму и дружил со всей округою, не давал в обиду малого, помогал в несчастье бедному. А еще дружил он с соколом, птицей вольную, свободную. Ясный сокол высоко летал, да всю землю далеко видал. Как бывало, в нашу сторону вдруг беда какая движется, сокол тотчас летит к Финисту, знак дает: остерегайтесь, мол. Рогатые! Пошли прочь! Спасибо тебе, богатырь, за спасение от плена лютого. Налетели на нас враги, слуги иноземного ворога Картауса. Чай притомился после битвы-то. Попей водицы. Ключевой, холодненькой. Усталость как рукой снимет. Спасибо. Ну как, родимый, прибавилось силушки? Прибавилось. Кабы сейчас за работу, всю бы землю перепахал. Поезжай, сынок, в город. Воевода там тебя дожидается. Защити землю нашу. Пора в путь дорогу.
А тем временем под городом воевода в бой готовился. Кликнул клич честному воинству и повел дружину храбрую на заставу пограничную. Мы на страже земли славной нашей, городов, деревень, сел и пашен. Мы бою себя не пощадим, край родной победу не хотим. Эх, край родной, победу, край родной, победу не дадим, не дадим. Край родной, победу, край родной, победу не дадим, не дадим. Нам по сердцу пришлась служба наша, нам по вкусу еда, щи да каша. Мы с тобой почти богатыри, молодцы снаружи и внутри. Эй, молодцы снаружи, молодцы снаружи и внутри, и внутри. Молодцы снаружи, молодцы снаружи и внутри, и внутри. Беда! Беда! Помилите! На Руси могучий богатырь появился! Финист! На воинов твоих налетел, как сокол, глазищи, кулачищи, а плечищи, силища, страсть. Скоты! Будем взять хитростью. Кострюк! Где оборотень? Слушаю, повелитель. Смотри! О. Истреби его! Замани его в чащу лесную. Ой! Ой! Осрами его, изуродуй так, чтобы мать родная его не узнала, чтобы отвернулся от него народ, пусть не мешает набеги на их земли совершать. Понял? О, понял. Возьми талисман, он тебе поможет. Береги его, в нем вся наша сила. Ромашковых березовых краях мне светит солнцем ясным родина моя. Я по земле родной хожу, не нахожусь. Я волей воленою дышу, не надышусь. Родина ясноглазая, ты неразлучна со мной. С малых лет к тебе привязан я, словно к матери родной. Мне посчастливилось родиться на Руси, и я готов хоть на руках ее носить. Готов ей верою и правдою служить, и за нее хоть буйну голову сложить. Родина ясноглазая, ты неразлучна со мной. С малых лет к тебе привязан я, словно к матери родной. Эх, вы птахи малые, неразумные. Вы чего ж на дороге-то расселись? Сейчас я вас в сторонку отнесу.
тебе в ухо, почка в брюхо. Пойте на здоровье. А с тобой что приключилось? Эх, тебя. Погоди-ка. Мамашу, наверное, не слушался. Вот лап-то и защемил. Ну, беги к мамке. Спасибо тебе, богатырь. Ладно. Зачем ты сюда забрел, добрый человек? Берегись! Берегись! Места тут гиблые. Уходи, пока цел. Не тревожься. Уходи! Так, так, доброта-то тебя и погубит. Потерпи, старинушка. И спей водицы. Да больше нет! Нет!
топотать. Пусть другие кормят нас с тобою, родились мы саблею мотать да мотать. И стрелять, стрелять во все живое. Не сойдем, не сойдем большой дороги. Никогда. Уносите руки в ноги. Да куда? Уносите руки в ноги. Да куда? Эй, все мое! Поля мои, леса мои, белокаменный город мой! Знай свое место, холоп! Прежде всего надо посад стереть с лица земли. У самого брода стоит, мимо не пройдешь. Теперь без финиста моих быстро. Надеется, ждет, надеется, ясно сокола, видеть около, а мечты о нем скрыть старо. Здорово, орлы! Позволите ли воевода, батюшка, в баньку сходить? Изволю. Ура! Пожалуйте, воевода, батюшка, все готово. Да ты что, очумел? Сапожки тоже надо помыть, батюшка. Не забудьте квасу с хреном приготовить. Не жалейте, братцы, воду, подавай борту мелок. Быть разгоним своего и ворову, и живо. Ну-ка, пенечка, не живо, справа, слева, сверху, вниз. Ну-ка, главный нас мужик, за терпение держись.
Дайте мне, ребятушки, веничек дубовики. Воевода, батюшка, будешь ты как новенький. Верхний цвет в моих очах. И спускаю, братцы, дух. Готов! Ну и порог. Сюрикен паром воевода! Кваску бы сейчас! Квасу, воеводе! Не спей, батюшка. Что это? Молочко, батюшка. Для аппетита очень полезно. Яша, это что за чучело? Старушки-веселушки. Вчера к нам на заставу пожаловали. Воинство наше веселят. Пляшут и поют, и по... Не надо, Яша. Нас народ своим умением да весельем наградил. И поднять настроение вам до помощи снарядил. Нам года не беда, ой, душа молода. Нам года не беда, ой, душа молода. С детства крови не боюсь, я все вам раны залечу. А уж если засмеюсь, я всех вокруг захохочу. Нам года не беда, ой, душа молода. Обладаю острым глазом, всех врагов вам разгляжу. Ну а я как свистку сразу войско на землю ложу. Нам года не беда, хоть душа молода. Нам года не беда, хоть душа молода. Можем мы полить из пушки шесть и раз полить обед. Ну какие же мы старушки, на троих нам 200 лет. Нам года не беда, хоть душа молода. Ой, душа молода! Эх, откушать бы сейчас чего-нибудь жареного. 100 лет без сани. Жареного захотел. Только чайок и пьем. Есть нечего, батюшка. А пляшем потому, что провизия кончилась. Одну дорогу разбойник Артовуз перегородил, да? А возле другой чудище лесное появилось. Вот мужики боятся в посад харчи возить. Чудище? Да. Лесное? Да неужто в округе богатыря не найдется, который бы это чудище лесное изловил? Помилуй, батюшка, сказывают, кто его увидит, так замертво и падает. А как же моя дружина с пустыми животами грабителя отражать будет? Орлы! Добрые молодцы! Кто не побоится чудища и отважится в город сходить? Я! Я! Ура! Я! Мы! В баню! Я! Молодец, Яшка! Герой! Чудище лесное орет. Какое чудище, корова! Завтра Ивана Купала мужики после сенокоса в город поедут. Ступай туда, разыщи богатыря Финиста. Пусть он скорее на заставу явится. Оседлать писаря моего Мерина. Мерин захромал, воевода, батюшка. Хе, ну и дела. Отправляйся, Яша, пешим строем. Заодно и обоз с харчами приведешь. Напра... Шагом! Харш! И читать, и писать я могу, но бумажная служба постыла, все ребята в атаку бегут. Мне досталось перо да чернила, а я служу и тужу, а я служу и тужу. Хоть иногда бывает тяжко, а вот всех чудищ перебью и всем на свете докажу, за что способен писаряшка. Чего они веселятся?
Праздник у них. Иванов день. Начало сенокоса. Повелитель, когда мужики уйдут сено косить, надо перекрыть дороги. Белокаменный город захватить. О? Чудище рычит. А ну, чудище лесное, выходь! От кого, девица, хоронишься? От тебя, родимый. Я в город по важному делу иду. По какому такому делу? Докладывай. Матушка из тонкого полотна плащ соткала. Я по нему узоры вышила. Хочу богатырю-финисту подарок сделать. Эй, девица, да нам с тобой по пути. Того и гляди, со дня на день разбойник Ртаус Рыжий Ус может нагрянуть. Вот я и иду. Финиста богатыря на заставу звать. Продадим на ярмарке пшено, сало. Куплю себе бусы. А мне? Лапти. О, родился я на свет неухоженный. С малолетства счастья нет, не положено. Сирота я, сирота, сиротинушка, одинокая в поле былинушка. Сирота я, сирота, тарета-тошки, тарета-та. Ой! Кто это? Чудище тлястое! Да сам ты чудище, медведь! Я говорю, чудище! Поездного медведь! Поездного нет! Ну! Ой, чудище это! Медведь, медведь! Ты чудище! Медведь, я говорю, медведь! Ой, рассыпал все, растяпал! Погоди, погоди!
плюхнулась. Так я и знал. Колесо вскочило, удачи не будет. Да, на ярмарку опоздали, муку не продадим. Хорошо, хоть от чудища убегли. Агафон! Шевелись! А? Сейчас тебе дадим овса. Ну-ка, жена, подвинься, я мешок возьму. Еще чего? С места не тронусь. Подвинься, у меня конь голодный. А вот и не подвинусь. Довез-то под тобой, а конь не кормленный. Ну и что? А тады? Ну? Ужин на мене. Ну? Не готовь. Не будет, по-твоему? Я вот возьму назло, да и приготовлю. Да я тебе тады вот этим пыльным... Ну? Молчу. Пошутил. Иди ешь, Ирод. А чего там? Вот упрямая баба, все наперекор делает. Что мне и хотелось. Характер. Ночью в город идти несподручно. Может, чудище сожрать? Эй, кто снег, все, кто снег? Эй, все, кто чудес хотел, если не поел. Ряженые бегут, лежи и шевелись. Чудо, чудище, стой! Мир вам, и мы к вам. Здорово, служба. Куда пути держишь? Дело пытаешь, аль? Отдела лытаешь? По казенной секретной надобности иду. Служивой накормить надо. Еще чего? Это по какой же такой секретной надобности? Ишь ты, не напоил, не накормил, а расспрашиваешь. Что это у тебя в котле? Кольщи? Так доставай, пироги. Для тебя, для Света, все приспето. И щука, и сиги, да с визигой пироги. А как же, гость во двор и хвост на стол. Хвост? Да что, я ведьма, по-твоему? А это у мужа спросить надо. У нас, служивой, беда. В котле одна вода. А ничего. Аленушка, сходи-ка за хворостом. Сейчас я вас солдатской пищей угощу. Ой! Эй, служивой, ты не шути! А я и не шучу. Я вам из топора кулеш сварю. Да не, что можно из топора кулеш сварить. Умеючи, можно и корову пополам разделить. Ой! Гляди. Вперед варить, а зад доить. А нет ли у тебя щепотки соли? Есть. Не досолим, потом посолим. Дай-ка мне лучку для вкуса. Может, есть сальца чуть-чуть? А теперь смоленский круп. И готов солдатский... суп. Ох и навар. Топор жирный попался, страсть. Ну, хозяйка, твой хлеб, мой ужин. Снимай пробу. О! Вкуснота. Идите, нечем вас угощать. Ох, чуть с ног не сбили озорники. А эта старая кикимора откуда появилась? Иди, бабушка, к огоньку. Благодарствуй, красавица. Садись. Нынила, а ты здесь откуда? Травки всякие, корешки с подружками собираю.
В ночь под Ивана Купала они в самую силу входят. Угощайся, бабушка. Спасибо. Да сгорятся этой травой все ваши горести, обиды и заботы. Гони эту поберушку прочь, накличет старуха на нас беду. Ну, куда ж я бабку в лес ночью погоню? Она у нас много не съест, а в лесу ее звери могут сожрать. Полно вам старушку запугивать. Ну, когда ж мы будем топорик есть? А топор еще жестковат, не доварился. Ну, солдат, ну, хитер, а? Ты смотри. Ведь надо же, меня провел. Да, такую бабу хитрющую, умную, я говорю. Ой, что это? Никак чудище ревет. Не убивай чудища. У нас в округе народ сказывает, не зверь это вовсе, а человек заколдованный. А расколдовать его может только красная девица, которая полюбит его и замуж пойти за него пожелает. Воеводе надо бы сказать. Ты говоришь, человек заколдован. Сердце у тебя доброе. Но мне в посад пора. Прощайте, люди хорошие. Как это прощайте? И не сказала спасибо. Кашу ела, у костра грелась. Да. На дармовщинку. Ой, прости, красавица, запамятовала. Как папоротник зацветет, ты над этой веткой самое заветное желание. И произнеси, что пожелаешь, то и сбудется. Вот это... Бабка! Старуха! Бабка! Не шути! Ты, бабка, не шути! Ух, есть у меня одна задумка! Рогатая! Где тут наш папоротник? Анфиса, дорогая, папоротник зацвел. Скорее, загадывай желание. Значит так, перво-наперво... Загадать. Корову. Да погоди ты! Надо загадать. Коровку. Отстань, Ирод. А что ты будешь делать, а? Надо загадать большую корову. Фу, да чтоб ты провалился, Ирод. А я тебе говорил, корову. Агафон. Ой. Где ж мой мужик? Сирота, я сирота, сиротину. Там, куда послали? Так достань мне его. Эй! Агафон! Агафон! Чабу! Ты меня слышишь? Слышу! А бабу нет. Тебя жена обратно зовет. А зачем? Мне и так хорошо. Сирота, я сирота. Ох, и там будет. Сиротину. Ах ты, аспид. Заморочил мне со своей старухой голову. А ну, доставай моего мужика обратно! Мне без разрешения вывода туда нельзя! Нельзя! А бабу без мужика оставлять можно? А ну, пойдем к выводе разрешения просить! Не могу я! Я по секретной надобности! Я тебе покажу, по какой секретной надобности! И я по свету иду и пою. Унывать мне нельзя, не надо, а геройскую душу мою не пугают любые преграды. А я служу, не тужу, а я служу, не тужу. Хоть иногда бывает тяжко. Аленушка, пошли с нами, быстрее богатыря своего отыщем. Будем действовать наверняка. Начнем с посада. Готовься и ты, фингал. Кострюк! Я? Слушай внимательно. Обернись купцом, проникни в посад, обмани воеводу и ночью открой ворота! Понял. Картаус, разбойник, здесь... Мои богатыри, вперед!
Ты что? Вырвалась! Ну как там? А босс не показался? Нету! Афиниста не видать? Нету! Батюшка воевода, у ворот какой-то богатый купец стоит. Просит пустить. Богатый, говоришь? Богатый. Одет хорошо и сундук большой. Давай его сюда. Ага. Стоять. Здорово, купец. Где бывал? Чего видал? Рассказывай. Ездил я по базарам, торговал разным товаром. Шелками, лентами, тесьмой, позументами, сукном, атласом, дорогим канифасом, холстами, полотнами, ситцами добротными, теплой байкой, синей китайкой продал все не спеша, охватил барыша. Больше 40 солдат имеется у них. И пушки. Ловко ты складываешь, рассказываешь. Ну и чего же ты хочешь? Батюшка воевода, хочу каждому твоему богатырю новые портяночки справить. И каждой пушечке шить чехол, чтоб от мирной жизни не заржавели. Хорошее ты дело задумал. Молодец! Хвалю! Орел! Эй, молодцы, ко мне! У нас тут секретный разговор будет. Позовите-ка старушек-веселушек. А ну, остроглазая, посмотри-ка вот этому купцу в глазки! Да попристальней! Коли наш, стой, не шевелись. Коли не наш, волчком заверти! Так это же Кострюк, басурман! Всем ведомый переметчик! Да он же не один! Догнать их, схватить и прихлопнуть! Вражеский лазунчик? Да он оборотень! Что смотрите? Догнать их! Струнил ты над нами. Потешусь я над тобой. Связать его! Ай, и в холодную! Это не я, не я, я хороший! Я не виноват, не я, это не сиди я! Сиди здесь! Кострюк, растяпа, бегался! Картаус тебя наизнанку вывернет! Ой, где я? Руки связаны, не могу колдовать! Фингала на выручку, скорей! Понял! Проснись, Кострюка! Заблочили! Да ты что? Правда в чулане сидит! Как же это случилось? Ведь у него талисман! Колдовать не может, руки связаны! Фингала на выручку просит! Ну так нас просто не возьмешь! Вставай, вставай, шут. Пора пауков в тело пускать. Ну, идете с фингалом. Остальные снаряжайтесь, посад будем брать.
пошло? Вражи, чего смотрим? Отойди! По делу! Ты что ли воеводу будешь? Ну я. А что? Чего тебе надобно, красавица? Ой, батюшка! Да посмотри ты на меня, да на разнесчастную! Вдовой горькою оставили! Да погоди ты причитать! Ты толком доложи, что у тебя стряслось! Обидел меня вот этот мошенник! Яша, посмотри мне в глаза. Я тебя за финистым ясным соколом послал. А ты чем занимаешься? Под арест писаря. Пошли, пошли, стой! Пошли. Куда? Ладно. Ты что? Он мужа моего извел. Сиротой меня оставил. Батюшка, вели мужа достать. Как извел? Сквозь землю провалил. Да ты что? Врет она, воевода, батюшка. Она сама его туда упекла. Сам врешь. Глаза твои бесстыжие. Батюшка, пошли его туда. Да вы что? Издеваться надо мной вздумали? Вон с глаз моих! Обои в холодную. Меня в холодную? Ты я вам... Я твой приказ выполнил! Остановите его! Выполнил? Ага. Он целую телегу харчей привез. А где же он? Кто? Богатырь? Уж не она ли? А вон она, в город к финисту идет. Чай знает, где его искать? Так, так, так. Это правда, девонька? Правда, воевода, батюшка. Я ищу богатыря, который нас от плена спас. У меня для него есть... Тревога! Тревога! Ладья Картауса! Белыми флагами машут! Причалить к нам хотят! Москвы? А? Всех сразу! Ты что, с ума сошел? Очереди! Вавило! Ты... Так бы сразу и сказали. Чего ж ругаться? Посольство с белым флагом уважать надо. Придется принять. Но чтобы всем ухо держать востро. Первенцы и главнейший посол Картауса Пауковича Фингал Бардадын. Ну, сказывай, зачем пожаловал господин Фи? Фи. Дадым. Дадым. Не Дадым, а Бердадым. Великий, всемогущий и вездесущий Картаус Рыжий Ус требует от тебя повиновения и исполнения трех его желаний. Трех. Трех. Не жирно ли? Нет, в самый раз. Ты должен немедленно сдать оружие, признать великого Картауса своим владыкой и повелителем и поднести ему 100 бочек золота. 100? Сдавайся, пока не поздно. Нас много. Наши воины самые сильные. Что? Сдаешься? Давай. Это что? Вот пускай твои слуги у моего богатыря из рук веревку вырвут. Ха!
Выдернут, получишь золото. Не выдернут, по шее получишь. Молодец, Яшка! Молодец, Яшка! Держи, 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 Яшенька! Хватит! Маша взяла. Пора и по шее дать. Ну что, мужички, намнем бока гостям непрошенным. Стен наших! Ребятушки, заходи справа! К реке их прижимай! Добись проклятых! Доставить. Ну как это сделать? Смекай! И охота тебе, красавица, из-за простого мужика в каталажке сидеть, из-под земли его вытребовать. Не твое дело. Скажи, скажи, скажи. Слушай, я тебе помогу. Только разбежи руки, будешь хорошо жить. На золоте есть и пить. Разбежи руки. Так ж на золоте. Я сделаю так, чтобы финист мужа твоего из-под земли достал. Обманешь ведь? Нет, не обману. Развяжи, скажи. Скажи. Слава!
Братцы, подождите! Жуйка такая! Братцы, принимайте Леку! Подобрились! С хлебушком оно-то надежнее! Финист по своей воле с нами не поедет. Делай все, что я прикажу, если хочешь мужа вернуть. Подойди к финисту. Этот гребень воткни в кудри его. А я тем временем гусем перебегу на ту сторону двора. Буду ждать тебя с ним под телегой. Иди! Ну, не толкайся, а то как воткну. Ой, что? Вот, дайте смотреть на. Ну, извини. Чур меня! Запала ты мне в душу, красная девица. С того самого дня, как увидел я твои очи ясные, услышал голос ласковый. Как величать тебя? Аленушкой. Аленушка, будь невестой моей. Самые были. Похитили нашего финиста. Очнись, Аленушка. Очнись, красная девица. Беда приключилась. А финист где? Эх, дитятка, нет больше ясно сокола. Увезли его наши вороги. Слезами горю не поможешь, девонька. Если хочешь вернуть суженого, надо его разыскивать. Дело это трудное. Теперь только ты сможешь помочь ему. Ведь любовь настоящая пересилит силу всякую и любые раны вылечит. Землю добрую от зла спасет. Брось клубочек перед собой. Приведет тебя куда надобно. Благодарствую. Я найду его. Слезами кручины супостата не изведешь. Стало быть, нашему брату за копье браться. Ага. Яша, иди с ней. Он мужик с головой, с ним не пропадешь. Прощайте, люди добрые. Thank you.
Пошли они, родимые, по полям да по пригорочкам, по лесам, по перелесочкам, по дорожкам неизведанным. Шли без устали, без отдыха, и пришли в края дремучие, где таилась сила темная Картауса ненавистного. Дальше идти некуда, ни пешему, ни конному. Осторожно, Яша, не оступись. Ничего, залезем. Смотри, дворец какой-то. Не какой-то, а логово Картауса. Спешить надо. Чует мое сердце, беда нависла над богатырем. Таких ломали. Топор и веревку, и яд, и кинжал. Все пустим в ход. Мой дедушка, как Кощей бессмертный, добрейший человек был. Моя бабушка, баба Яга Пятая. Голубых кровей злодей. Ты мне зубы не заговаривай. Где мой агафон? Кострюк, повелителю. Мы сейчас с богатырем потолкуем, а потом твоим мужиком и займемся. Все в порядке, повелитель. Он связан надежно. Попался! Слухом о тебе земля полнится. Славный богатырь. Бери богатство мои. Ешь кушанье сладкие. Пей вина заморские. Только не служи воеводе русскому, а служи мне. Мне, Картаусу Рыжему! Ослушайся. Смерть тебе! Кто за родину сражается, защищает дело правое, тот бессмертен. В доброй памяти. Не боюсь я тебя, подлого. Я два раза приказывал истребить финиста. А ты что, собачий сын? Истребить это просто. Важно на свою сторону привлечь. Послушай, богатырь, ну что тебе стоит, а? И все. Не бывало на Руси богатырей, предателей. Эх, силушка моя, где ты? Ой! Кто ее сюда пропустил? Это что такое? Обещали моего мужика из-под земли достать, а сами над молодцем надругаетесь? А ну-ка, лучше двора! Освободите! Уберите ее! Я вам покажу! Как одинокую женщину обман! Тетю мою не тронь, тетю! Я тебе покажу твою тетю! Шиш получишь, а не мужа! Паук! Казнить его немедля! На виду у всех!
придумаем. Что нужно? Подайте, благодетель. Сотворите честную милость на себе во спасение слепцу на пропитание. Пошли вон отсюда! Отсюда вон! Проваливай, проваливай, покацы! Аленушка! Веселушки! Бабушки милые, помогите нам! Не успокойся, успокойся. Тихо, пошли. Пожертвуйте на пропитание! Пошли вон, старухи! Мы старухи! Эй, красавцы, выходите, отворяйте ворота! Поскорее выходите, кто пожаловал сюда! Нам гадает беда, коль душа молода! Нам гадает беда! Да я, Аленушка, сюда! Убирайтесь отсюда! Бабушки, задержите их здесь! Эй, разбойники, лихие, мы заметили давно, вы ребята неплохие, когда спите крепким сном. И скажи, Карнаус, где та старый же ус? Отдохните вы немножко, бросьте сабли да ножи, да лучше спойте на дорожку, да спляшите для души. Картауз, Картауз, где ты знал рыжий ус? И еще есть вопрос, где ты взял дырный нос? Схватите их! Невеста твоя, Аленушка. Посмотри на меня, сокол мой. Что с тобой? Ты не узнаешь меня? Что это? Они заколдовали тебя. Аленушка. На свободе? Возьми свой плащ, Финист, вместе с любовью моей. Он сохранит тебя. Аленушка, Финист, где вы? Аленушка! Идем, Аленушка, идем. Скорее сюда! Где вы, родимые? Бежим, Финист! Беги, Аленушка, я их задержу! Ха-ха-ха!
Ясно, Яша, не коже мне врагу спину показывать. Побереги Аленушку, а мне еще с Картаусом счеты свести надо. Встречай, родимые! Картаус, выходи на честный бой. Хочу один на один с тобой силой помериться. Мой надежный, не оставил ты меня в трудный час. Спасибо. Земля. Ой, солнышко, цветочки. Агафон. А? Ах, ты мошенник бессовестный. Ты почему без спроса провалился? Ой, прости меня, я нечаянно. Ну, пошли домой. Да не боись ты, никуда иди, я от тебя не убегу. Моя ненаглядная. Вот и все мое сказание про былое с небылицею, да про молодца с девицею, про любовь большую, светлую, про отвагу богатырскую, да про нашу землю добрую, что родит героя сокола.